Гутен Морген, дорогие друзья, 15 декабря 2024 года, 14 часов 34 минуты. Наш канал Фэштег Теслифт работает для вас. Поддерживайте нас, сердечко, подписка, лайк и, конечно же, у кого есть возможность PayPal. Что касательно Украины, начали уже даже забирать тех людей, которые думали, что кого-кого, а их это уже никогда не коснется, коснулось. Парадокс этих людей, вот вам хочу как бы уточнить, о чем идет именно речь. Потому что мы тоже вот как бы сидели там, рассуждали, жалко человек не жалко человека, потому что да, когда его там забирали, и те слова, которые он там говорил, ну как бы это уже, ну как ты жалости к себе вызываешь, и он там знает тех, и в общем ничего не спасло, сказали именно такие и надо, все, и забрали, то именно этот человек перенимал людей, которые приехали с России еще в 2014 году, побросали там свои работы, потому что началась война, вернулись в Украину, и он этих людей, как только началось военное вторжение, перенимал на блокпостах, ну вооруженные мужчины, знаете, вот так вот смешно, да весело, что ты там московский казачок там засланный и все остальное. В общем, очень сильно они издевались с людей, хочу вам сказать, и думали, что их как бы там не коснется, кого угодно они там отправят, всех там отправляют, там, знаете, и в них все будет тип-топ. Не сложилось. Однако, бывает. Но дальше, я думаю, будет еще более интересней. Следующая очень важная тема для людей, которые находятся за рубежом, это как бы, конечно же, интеграция. Что будет с нами? Прислали интереснейшее видео именно по Почему оно интересное? Потому что именно эти люди занимаются юриспруденцией. Они ездят на специальные семинары, и я вам хочу дать, чтобы немножко прослушали данного ролика, и ссылочку я оставлю под видео. И все начнут критиковать, что он очень малоимоверный, но про это говорят, и это важно для вас тоже знать, что про это спілкується. Это изменение тимчасового захисту на перманентный ПМЖ для тих людей, які постійно перебували на території однієї, наприклад, країни протягом всіх цих трьох років, тут цікаво, що Що з одного боку виглядає мало ймовірно, з іншого боку, таке вже було імплементовано, і я вам наступному відео поділюсь цим досвідом, щоб ви розуміли, що на цей досвід спираються на сьогоднішній день всі гравці, які беруть участь у спілкуванні про подальше майбутнє українців. Тому це цікаво. Тому це цікавий варіант, і його не треба відкидати. І якщо як ви розумієте? Якщо, наприклад, буде прийнятий цей варіант, то всі ті люди, які вже встигли взяти субсидіарний захист, вони автоматично не зможуть отримати ПМЖ. І вони будуть продовжувати бути в статусі біженців, що абсолютно невигідно з усіх боків. І останній варіант. Найнереальніший, але про який дуже багато кажуть, і про який багато остраху створено. Це якщо тимчасовий захист завершується в березні, і на цьому все поясню. Чому це найменш імовірний варіант з точки зору логіки і спілкування, яке було між нами, це в тому плані, що 5 мільйонів біженців, навіть якщо якась частина з них перейде на якісь інші титри, а якась ні, все одно не зможуть знайти для себе. Всі. Глобально якісь е, варіанти, так якісь інші ти треба або... і залишиться завжди та частина людей, яка буде жити нелегально всім е, в європейському союзі, або взагалі у світі абсолютно немає вигоди в тому, щоб залишалося так багато нелегальних людей. Тому ніхто не буде одногоменту одно обрізати такі можливості для українців, які вже були прийняті. Так чи інакше у всіх українців буде можливість перейти на інший статус, якщо треба буде перейти, або буде можливість взяти інший статус еще есть... в общем вы поняли о чем идет речь интереснейшие как бы факты рассказывает данный человек именно факты действительно с юридических семинаров международных внутренних французских и международных еще раз подчеркну. так что думаю будет полезно для многих людей но о чем хочу с вами поговорить сегодня потому что люди звонят люди интересуются можно ли приехать насколько аж такая ситуация может быть после нового года? А неужели аж так, а может быть даже и к весне? <laughs> Дорогие друзья, я уже это слышал. Я вам хочу сказать именно такие разговоры. И чем они закончились? Я напомню, что до продления нашего статуса, который вот мы имеем на данный момент, продление до 2026 года, много людей звонило, интересовалось о приезде в Швейцарию, потому что они почему рассматривали Швейцарию, потому что одна как бы из самых безопасных стран. Второе, это, конечно же, возможность физической Реабилитации, сами понимаете. Но нюанс тот, что у этих людей была ранее защита, польская защита либо же там в других странах. И до этого момента Швейцария принимала людей, которые имели защиту в других странах. Как бы сложные были процессы, скажем так, прямо, не, не простые. Много как бы людей получали отказы, люди опускали руки, раз, разворачивались и уезжали. Но много людей также и боролось за свою жизнь и они остались здесь, в Швейцарии, слава Богу, получали статус. Статуса. статуса тоже разные. Статус F, статус S то как. Те люди, которые оставались на Украине, по причине тоже, сами можете понимать, какие есть причины, все-таки оттягивали приезд. И даже был такой скептицизм, знаете, ну прям там, что уже аж там случится. Потом продлили этот статус, добавили пункт, что тех людей, которые имели защиту в других странах, больше не принимать. И, дорогие друзья, сколько было разочарования, я вот слышал, что нам теперь делать, а как это так? Все, дорогие друзья, закрылось для одних людей которые могли раньше приехать, сейчас они не могут приехать. И что нам делать? Я не знаю, что вот делать. Следующее. Что же может быть сейчас? Скорее всего, по Дублину, а именно поднимаются эти вопросы по Дублину, министры МВД, которые регулярно собирались целый год, начиная от Лихтенштейна и также в других европейских странах, Брюсселе, и решали данные вопросы, вопросы и проблемы Дублина. И не один раз, а постоянно поднимаются эти вопросы. И я вам скажу более того, что 100% правительство его поддержит, поддержит этот закон, который бы не позволял бы принимать тех людей, которые нарушают условия Дублина, понимаете, и возвращать их. Вот о чем идет интереснейший нюанс. А как попадать, а как не попадать? А это, знаете, второй вопрос. Он более такой интереснейший. Кто более там смыкалистый, либо же проворнейший? Я думаю, каким-то образом там решит эти вопросы. А кому не судьба, так уж не судьба. Услышьте то, что я вам хочу сказать, что, скорее всего, может войти в силу постановление что согласно Дублина, если вы проезжаете в Швейцарию и подаетесь на защиту, вас развернут по вашему же маршруту следования отправят, либо же в Польшу, либо же в Чехию, либо же в Румынию, либо же в какую другую страну самую первую, в которую вы въехали. Вот что может. Быть. Но это мое мнение, а мы посмотрим, что оно будет. Звук с видео, которое вы только что прослушали, хочу тоже, чтобы вы обратили внимание. Это люди, которые действительно занимаются юриспруденцией, ездят на соответствующие семинары, международные семинары и они слышат какие идут разговоры они видят какие идут предложения они видят итоговые результаты по тех либо же других семинарах потому что всегда по семинару подводится какой-то итог решение понимаете в каком направлении необходимо двигаться и что же касательно самой швейцарии аналогично здесь тоже звучат такие вопросы о том чтобы надать людям квоту чтобы люди не находились нелегально чтобы люди имели перспективу понимаете чтобы не создавать какой-то там непонятно какой балласт с людей, ну, чтобы они не могли не интегрироваться, не не работать, в общем этого не будет. Необходимо, чтобы все люди, которые вот уже есть, все люди, а именно по всех людях идет разговор. Это не то, что по определенных категориях, например, там, ну вот эти вот, что могут там купить себе дома и они там бизнесом занимаются, этих, конечно же, оставим. Вот эти вот, которые работают там все, там, ну конечно же, этих тоже оставим. А вот этих вот пенсионеров, инвалидов, которые не работают Работают, но не знаю, что с ними будем делать, понимаете? По различных таких категориях это много таких людей на самом деле, и как с ними поступать. И вот мы стоим на пороге решения, и решение это может быть, дорогие друзья, в ближайшие дни, я бы даже сказал. В ближайшие дни, потому что время очень быстро летит, даже те люди, которые там собираются учитывайте все это, что время летит быстро, нас, наша жизнь, она одна. И здесь же стоит вопрос уже на данный момент не только безопасности вашей, но и общей европейской безопасности поднимается этот вопрос и для тех людей, которые собираются тоже так хочу подчеркнуть мое личное мнение мое личное такое убеждение если вы можете еще выехать если вы можете приехать ну вот мне сегодня моя чела мамочка там четверо деток у нее немедленно просто немедленно берите и приезжайте, потому что неизвестно, что будет дальше, что будет завтра, понимаете? И это как бы так оно, можно спокойно рассуждать, ну, там, по Дублину, ну, и представьте, ну, и в Польше останетесь. Кто понимает, о чем идет разговор и трагизм, да, вот этих вот слов. Так что, дорогие друзья, думайте о себе, думайте о своих близких. Я знаю, что, может быть, для многих людей и хорошо будет в Польше. Это, ну, не факт. Но я хочу сказать, что очень-очень для многих это, конечно же, тяжелое Будет ситуация. И опять, как напоминание, есть одна важнейшая такая тема, потому что люди очень сильно переживают, что их не примут. Ну почему вас, дорогие друзья, должны не принять? Если вы имеете на руках все доказательства, что вы были на момент вторжения в Украине, это очень хорошо доказать по ваших банковских картах. Вытяг с банковской карты. Полностью всю вот эту распечаточку показали, где вы были, что оно там конкретно показывает, какие товары вы где покупали. Все, к вам никаких проблем не будет. Если у вас есть еще Дополнительные доказательства. Давайте дополнительные доказательства. И это не имеет с какой части территории вы приезжаете. Вся территория Украины, она считается опасной. Но если вы наслушаетесь вот этого бреда, который вам там вталкивают, и будете думать, что вы приедете даже самой такой опасной территории, потому что у вас же приписка там есть, и вы пользуетесь тем, что у вас есть приписка, вы придете, положите вот эту приписку, и перед вами откроются двери, нет, перед вами они тут же захлопнутся вы получите персональный отказ, уведомление в течение там энного времени, предоставить дополнительную информацию, иначе просто-напросто вы должны покинуть территорию Швейцарии. Вот и все. И много людей получали отказы те, которые имели ранее защиту. Даже есть люди, которые скрывают все это, что они имели защиту. Есть люди, которые поменяли полностью паспорта и там сидят по 11 месяцев. Как же так? Нам никто не дает статус. Если вам не дают этот статус, потому что что, значит, есть по вас какие-то особые соображения. И идут дополнительные проверки. И оно не просто так. Вы приехали, вы честный человек, вы вот показали все доказательства, вы не меняли паспорт, у вас там нормально, и вас бедного там мучают и мучают. Но, конечно же, это не так. Даже те люди, которые поприезжали до данного постановления, имели статус в других странах, поприезжали до данного постановления, вот, да, им необходимо тоже написать все соответствующие письма, объяснения, может быть, даже пройти через апелляционные какие-то это решение. но это естественный нормальный процесс в этой ситуации. Так что не стоит расстраиваться, делайте то, что вам необходимо делать, готовьтесь, готовьте доказательства. Если уже у вас там апелляция, пишите эту апелляцию, обосновывайте, доказывайте, боритесь. Конечно же, обращайте внимание на критерии, а это критерии безопасности. Следующее, что касательно там вот этого комитета возврата украинцев, т.д. и т.п., все это, конечно, дорогие друзья, хорошо, все это замечательно. И скрины вы мне присылали но это все глупости. Вот мое личное мнение это просто-напросто, как бы такое. Ну, люди денег хотят. Они хотят денег. Они где-то там рассказывают, что понимаете, вот вас столько, к вам приехало, столько людей с Украины, а мы же, то на них вплыв маем, а мы же к начнему вплывать. Так мы же чуть ли я не знаю там какие европейскими процессами они там будут управлять. Это такое, знаете, как малолетка перед зеркалом. Вот так-ча-ча чё, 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 делает. Вот, вот аналогично. Я это так, например, вижу. Так что все это интересно. Все это забавно, перспективы это никакой не имеет. Какая хорошая и важная информация. Поставила лайк. Да, дорогие друзья, я разработал целую программу. Знаете, как ее необходимо подавать эту информацию? Этот создал именно Facebook как журнальную страничку. И это же надо было обращать внимание, чтобы люди читали эту информацию. То, соответственно, был создан YouTube-канал, чтобы говорить конкретно, обращаться к людям, чтобы вот, услышьте нас, не слушайте. Это то, что они говорят неправда. На самом деле, вот, посмотрите, это истина, вот это законы, вот это норма, вот это, вот это постановление. На законы, на нормы, на постановления надо смотреть, дорогие друзья. Не, насмотрите, не смотрите на желтую прессу, не смотрите на тех, кто обсуждает что там сказано в желтой прессе, и так бы, как бы знаете, дофламинчик подбрасывают. Это все расстройство только нервов, расстройство только здоровья, и ничего полезного, и как бы такого, что назидает человека, на самом деле нет. Расстройства и без этого у нас хватает. Я думаю, что более того, вот этот психологический шок, вот эта психологическая травма, когда люди уехали со своей территории, оставили все это, она как бы, я не знаю, там, сколько мы будем все это так как бы выхаживать в себе, чтобы отойти полностью, честно говоря. Сколько вложили денег в создание этих двух министерств по возврату беженцев? Да успокойтесь, там, ну, люди там же тусуются, так тусуются, ну и все. На вот эти министерства, поверьте мне, мне кажется, совершенно не стоит обращать никакого внимания, а обращать внимание на права людей, которые находятся на данный момент в Украине в особо тяжелейших условиях, потому что начался просто-напросто массовый террор, массовый какой-то, и вот это, да, взрыв там, как бы там по вот этому ТЦК, там сразу через два часа арестовали, но Боже, ну я не знаю, как на все это нормально можно смотреть. У меня просто слов нет, если честно. Подскажите, пожалуйста, какие вообще есть права украинцев на статус С? Где это можно прочитать? Я для вас сделаю ссылочку под видео на информацию непосредственно от СЭМ для граждан с Украины. Переходите, смотрите, читайте. Это честная информация, и она никак не поменялась, дорогие друзья, чтобы вы понимали. Армия и российская, и украинская управляется евреями. Нет, дорогие друзья, она не управляется евреями. Но если вы думаете, что вот реально там Зеленский чем-то управляет, ну, успокойтесь. Мне кажется, это совсем... Лайк, нет. А вы не думаете, что может быть вам когда-то придется вернуться? Не пью колодец, может водитель захочется попить. И что вы вот этим вот хотите сказать? Где вот этот вот чистый колодец? О какой чистоте вы там говорите? Вы вообще имеете понятие, что такая чистая вода и что такое чистый колодец? Либо же вам просто-напросто неприятно, когда говорят и показывают вот этот вот беспредел, который там творится. Реально просто геноцид. Если вот сейчас вот уже повылавливали всех, кого только повылавливать можно с мужчин и уже даже касту неприкасаемых берут. Но это такое дело, знаете, по касте неприкасаемых. Так уже завтрашний день стоит о том, что будут выбивать двери, вытягивать женщин. Интересно, да? Вот хвайна жинка, тут при ставимо. ему. Ну, ты будешь хвайна? Будешь. Все, будь тут для нас добра, то и тебе будет добре. А это туда на автомат и на ноль тебе отправимо, да? Как там будет, наверное? 25 тысяч дал, остался пока еще живи несколько дней. Не дал, все, на ноль поехал. Это такая, это это что такое? Это просто слов нет на все это. О каком, о какой чистой водице, о каком колоде вы говорите? Вы либо же просто напросто замешаны во всем этом и не хотите, чтобы обо всем говорили, либо же вы просто, ну, сами сделаете выводы, кто вы. Такая была информация на 15 декабря 2024 год. Дорогие друзья, граждане с Украины, Швейцария, а также другие европейские страны принимают людей с Украины. Вот мне даже буквально недавно, вчера, звонил мой коллега, он в Австрии, так понравилась ему Австрия, такая Австрия, там такие люди, там все, там, в общем, Австрия, Австрия, Австрия. Дорогие друзья, что вам хочу сказать? Смотрите наш канал, под видео есть ссылочка на Facebook, вся информационная страничка, там есть все, что происходит в Швейцарии, все публикации с Бундесрата, немедленно для вас. И, конечно же, наш канал, он создан с двухсторонней связью. В верхней шапке профиля есть WhatsApp, маячте, как бы никаких проблем в этом всем нет. И, конечно же, поддерживайте нас. Сердечко, подписка, лайк. До свидания. Как отбывается управление Министерством обороны? через радники, через позаштатных радників, Всем в Министерстве обороны известно, что в ели есть на Навер, Це його права і ліва рука, його надійні товариші, побратими, як виявилося, бізнес-партнери, і вони від імені міністра доносять доручення побажання міністра до керівників департаментів, до заступників. Насправді немає ніякої відповідальності, немає ніяких повноважень. Хлопці мають російські паспорти, але вони чомусь. Допущені до дуже такої чутливої інформації Міністерства оборони в них немає ні державної спеціальної перевірки, ні доступу до державної таємниці, депарації вони не подають, але вони чомусь від імені міністерства оборони регулярно, мінімум п'ять разів. Обидва вони їздили відряджені до Туреччини. Коли наші партнери бачать, що в нас геополітичні питання вирішують позаштатні радники е, виконуючого обов'язки держсекретаря, то вони ну, як замислюються, а як можна з Україною ґрунтовно, системно працювати? Е, ось хто ці радники, е, на кого вони взагалі працюють, хто їм платить, яка інформація в них є, де вона далі поширюється? Ну на це відповідей немає, і на жаль, міністерство оборони е не надало жодних спростувань або відповідей.